Сам не справ... Башню! Вперед! Туда! Ивар Бескостный. До дракона тебе далеко. Я свалил этот прогнивший дуб. Он еще жив? Да. Но я это скоро исправлю. Я же любитель зрелищ. Ты победил, Ивар. Убей его сейчас или отпусти. Он будет страдать от унижения до конца дней своих. О, нет, я не согласен. Я так славно все придумал. И место выбрал, и способ. Едем. Ладно, пора с этим покончить. Взгромозди этот бурдюк с салом на лошадь и едем. И смотри, чтобы он не сдох. Эйвор, а где этот жирный боров по имени Родри?
Куда мы едем? Оттуда такой прекрасный вид, как раз для умирающих королей. Обойдемся без зрелищ, Ивар. Дай ему умереть. Нет, нет, нет. Он умрет красиво. Нет, нет, нет. Он умрет красиво. Ты еще жив, король? Потерпи. Не то пропустишь самое главное. Чувствую прилив сил. Король Элла, король Осберт, король Эдмунд и теперь Родри. Всех их убил я. Кто еще сравнится со мной? Просто добей. Я не вправе вмешиваться в ваши дела. Должно быть, такова и Вальгала.
Он еще дышит? С трудом. Родри, ты слушаешь? Сколько лет меня позорил этот шрам? Брит ранил меня и отпустил живым. Я отпустил бороду, прятал лицо. Но твоя слава росла, и я начал гордиться. Эту метку мне оставил король. Что ты на это скажешь, Родри, а? Говори, старый свиной бурдюк. Это здесь. Тащи его сюда. Затащим его туда, наверх. Смотри, чтобы он не подох. Только поскорее, Ивар. Видишь? Клинок жаждет. А теперь дракону нужна его любимая пища. Кровавый орел. Ивар, это... Рождение кровавого орла — славное зрелище. Сперва вспороть спину вдоль хребта. Истинный северянин, будто герой былых времен. Для Ивара кровавый орел ничего не значит. Он просто упивается чужим страданием. Раздвинуть края раны. Смысл стирается, а способ живет. Все забудут, почему Родри умер. Но то, как он умер, останется в веках. Туман между добром и злом со временем сгущается. Слава же вечна. В этом нет никакой славы. Жизнь не пир, это кровавая битва. Теперь достать легкие и расправить их как крылья. Здесь его видит вся Мерсия. С меня довольно. Это еще не все, Эйвор. Саги, что мы сотворили вместе, нужно окончание. Здесь и сейчас. Все кончено, Эйвор. Я ухожу отсюда. Сойдемся в поединке. Ты и я. Умрешь ты, и я величайший викинг всех времен. Умру я. И тебя ждет слава! Кровь опьянила тебя, Ивар. Прощай. Бедный Кёлберт. Он и слова не сказал. Когда? Когда я пронзил кинжалом его сердце. Нет. Только тихо взвизгнул. Раз и все. Ты гнусный бакраут! На что приходится идти? Выдержать столько испытаний, предать друзей, чтобы идти своим путем и навеки стать погибелью королей. Предатель! Кёлберт был... Мне как сын! Да! Да! Так сразимся, брат Волка, в смертельном поединке! Вот это жизнь, Эйвар! Парить высоко над миром! Нас ждет Вальгалла! Ха-ха-ха!
первые искры, как славно будет погрузиться в пламя! Эйвор, я только-только развеселился. Ты знаешь меня и поддержал, когда я убил жалкого братца Родри. Умри, как Келберт. Я моложе, я бы уже убил тебя. Погоди, Эйвор. Ответь мне на один вопрос. Говори, или я вырву твой язык. Ты увидишь отца в Вальгале, брат Волка? Или этот трус в Хельхейме льет ледяные слезы? Простофиля! Конец пути. Валькирии близко. Топор, Эйвор. Дай мне мой топор. Вдруг ты пригодишься Одину, хоть и не заслужил этого. Не опозорь его. Я слышу их крылья. Доставьте тело Ивара в Квадфорд. Там мы с ним простимся. И отправь послание Уббе. Скажи, что его брат мертв.
как хорошо. Что ты мне говорил? Никто до этого дня не смел подниматься сюда. И что теперь? Битва. Я не буду бросать вызов всем подряд. Смотри у меня. Ah!
Ты опять? Я думал, что смог тебя заткнуть. Снова ты? Ну, к бою. Не кончу. Бог любит меня. Я больше не могу. Теперь я не буду никому докучать. Обещаю. Бойтесь и трепещите, те! Он все не успокоится. Ах ты, урод. Да сколько раз мне нужно тебя избить? О, очень много. Я сдаюсь! Я сдаюсь! Ты лучший боец, чем я! Не забывай это. Я уже устал драться с тобой. А мне надоело проигрывать. Холм теперь твой. Владеем, сколько влезет.
Почему люди кричат друг на друга, когда перепьют меда? Мед – сладкий яд, что лишает людей доброты и наделяет их храбростью. Но кричать порой полезно. Тебе никогда не хотелось на кого-то закричать? Метать пламя хук и копья слов тех, кто тебя злит? Может быть. А что такое? Сигурд рассказал мне о Локе, который сердился на богов. Но почему? Он был тщеславен. И когда боги начали хвалить слуг Эгера, Локи не смог сдержать свою злобу. Он жил ради обмана и славы. Его сердце переполнило гордыня и зависть. Локи готов был обратить друзей во врагов, лишь бы не слышать, как хвалят других. Никогда не поступай, как он. Что видишь, Сюнин?
попасть туда! О, небо! За что мне достались эти... Чего ты расшумелся? О, прости. Я прошу у Бога помощи в своей слабости. Я смог доползти сюда, но никогда не доберусь до холма Кли. А что там? Давным-давно, молитвами святой Мильбурги, на вершине этого холма появился источник. Там можно исцелить любой недуг. Поток, что ты видишь здесь, начинается с того источника. Что? Ты хочешь донести меня до холма Кли? О, спасибо, незнакомец! О, какое счастье! Поспеши, незнакомец! Я так хочу снова ходить! Вспомнить, как это чудесно! Шагать по зеленым холмам! Источник, наконец-то! Стоит лишь вдохнуть воздух, что витает над его водами, и я исцелюсь. Спасибо. Надеюсь, ты исцелишься. Удайте! Что-то не так? Я слепой, тупица! Я думал, может, тебе нужна помощь? Моя жизнь – дерьмо! Мне не найти источник холма Кли! Зачем он тебе нужен? Ты о нем не слышал? Его воды исцеляют! Нужно лишь прийти туда. Жаль, мне его не найти. Если только... ты мне не поможешь. Да, точно. Ступай погромче. Я последую за тобой. Веди меня, друг мой. Я верну зрение. Увижу птиц, деревья, цветы, облака. Войну и нищету. О, спасибо, что помочился на мои мечты. Окажешь мне услугу? Засунь себе что-нибудь в задницу. Прямо перед тобой. Издеваешься? Я слеп. А, прошу прощения. Я сразу не понял. Почему я встречаю только тупиц? Ты что, сидишь на земле? Поприветствуй меня стоя. Увы, но я калека. И не могу стоять. И толку от тебя? Ты как мешок. Думаю, вы можете помочь друг другу. Слушай, ты можешь заткнуться хоть ненадолго? Что ж, этот источник бесполезен. И вот я здесь, слепой и никчемный, и никто не укажет мне путь. А мне, увы, не сдвинуться с места. Горе мне, горе! Я почти утратил надежду. Эй! Что? Мне нужен кто-то, кто поведет меня. А мне тот, кто может меня нести.
Вместе мы как один здоровый человек. О, хвала небу! Все благодаря Дану! Спасибо тебе! Что только норны не сплетут. Нет, дела очень плохи. Очень. Тор дал мне сил. Thank you.
ветер! Стоит парус. Повезло очутиться здесь. Ты увидишь то, что видел мало кто из смертных. Я что, случайно зашел в другой мир? Отто отбивает камни дальше, чем видит глаз. Меня зовут Отто Слизниксон. Я обычно стараюсь избегать данов, но ты вроде ничего. Последний камень, что ты отбил, Отто, ангелу в рот попал. Правда? Ничего нет лучше, чем звук точного удара по камню. Будто топор врубается во вражеский щит. Я бы посмотрел на твое мастерство. Ладно, покажу. Готовьтесь, ребятки. Да, это правда впечатляет, Отто. Некоторые делают тоже с помощью лука. Но вряд ли выйдет быстрее, чем у меня. Вдруг я тебя превзойду. Не хочу лишать детей героя. Вот это славно. Ребятки, сюда. Точно хочешь бросить вызов? Ладно, Отто, я покажу им настоящее чудо. Отто, распишешься на камне? Конечно! Славно! О, отличный удар! Ну, мимо цели совсем. Вот это да, что мне болтать? Из чучела аж солома полезла. Так-так, бац-бац-бац. Стрелять ты и правда умеешь. Дан такой меткий. Встретились две легенды. Зовите бардов. Спасибо, Отто Слизниксон. Отличная игра. Еще бы чашу меда да орехов погрызть, и можно славно провести время. Ого, правда твоя Эйвор из клана Ворона? Возвращайся, если соскучишься.
А?